Внезапно сломанная оглобля огорчен. В своей неосторожности и глупости скотинки. Поклажа вздыбилась сурово на плечо, на новую телегу денежки скопить бы. Пусть даже слабое, что теплится едва, нам облегчало как-то и смягчало, когда наш курс отнюдь не на диван, старались гуще жить, не на Камчатке. Пренебрегать не стоит ни чернить знакомство близкого, кто даже из беднейших. От Хусия советника Ахитофел вдруг сник, а Елисей прославлен вместе с Плешью. Теряя связи и друзей вчерашних, мы мыкаемся в поисках подмоги. Всего лишь зубчик выпадает в пряжке, и мы теряемся, теряя очень много. Там свет за шторкой, память о вчерашнем, тогдашний друг потерян, хоть не враг. Посильно многими на поприще украшен, теперь на корпусе пробоины пестрят. В потерях только гневом не зарос бы, настал Господь дождей на нас и поздних. Дверь прищемит, едва лишившись скобки, замену слабую подаст и малый гвоздик. Чтоб вставить заново добытую оглоблю, потратим время, коего в обрез. Не уберег часы, потея гроблю, переживая тот внезапный стресс. Сам для кого я был не раз потерян, кого-то бросил на пути нелегком. Оставив Павла, Марк пострадает первым. Укор учителя огреет жаркой плеткой. Душа и тело вместе с нашим духом, да сохранится в целости, о том глаголю. Бог обновляет затхлое и рухлит, соделав в колеснице новой оглоблей. 30 сентября 2008 года.